Здравствуйте. Мы едем в Йоинсу? Да, мы едем. Кажется, да, мы едем в Йоинсу. Даша, Я не поспеваю. что происходит? Спортивная ходьба до электрички. А что происходит, Полина? А что происходит? Мы опаздываем, Полина. Давно тебя не было в уличных гонках. Заходи быстрее. Тапи, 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 тапи. Я не успеваю. Это потом будет репортаж с места нашей гибели. Да, мы идем к Манану на Ауди. Это наше последнее видео. Его обнародуют после нашей смерти. Даша, как тебе поезд? Мне нравится, он такой большой. Ну такой, да, лимузин приехал за нами. А мы в Йонсу едем или в Кажется, Йонсу? в Йонсу. В Йонсу все-таки, да? Поезд до Йонсу. Эмма Бой. А вы дальше видите свой Эмма Бой. Ой, как вам поезд? Какой красивый. Я не могу. Диана, как тебе поезд? Мне очень нравится. Ну, как вы понимаете, люкс. И чувствуется люкс. В окошко смотрю. Причем чувствуется тяжелый люкс. Саша, как тебе поезд? Охуенно. Владимирский Централ, ветер северный, этапом из Твери, но немерено лежит на сердце тяжкий груз. Observera att man alltid måste ha en giltig biljett som köpts på förhand. And only have 4 moods. Do ba do ba do ba do ba do ba. Как вам поездка? Я замерзла. Было Мы холодно. могли бы, конечно, теплый обдувчик включить. Чисто ради приличия, хоть какого-то уважения к семье Шоксовых все-таки. Я считаю, что это точно заява, это точно закрытие всего VR, Да. 100% бан. Всё, спасибо всем. Все согласны. Все, принято решение, VR закрыть. Обжалованию не подлежит. Это шоу «Эксперт Шокс о архитектуре». Выскажите ваше экспертное мнение об архитектуре Йоинсу. Хуйня. Саш, как тебе S-Market Йоинсу? Хуйня. Да. А ты 4К записываешь? Конечно, 4К. О, А пишай потом будет? пиша. Кажется, это не эстетик блог. Вообще нет. Мы писали дизлайк. Я вас забаню из влога тогда. Это кик. Я вместо вас черный квадрат налеплю Я тогда. с фейка зайду и поставлю дизлайк. Ужас. А ты поставишь лайк, Даш? Ой, да, я поставлю. Вот, Даша молодец. У меня 6 аккаунтов есть. Ого. 6 А дизлайков. дизлайки не отображаются. Ну, у тебя-то отображаются. Алекса Нейлс Йонсу. Мы пришли точно не погреться. На этом весмаркете прям пизды получил. А там будут эффекты типа кря-кря-кря вот это? Когда мы мутимся, давай на мне Я специально пробуем. для тебя сделаю, давай. Давай. Рукоблудся, яичко бледовый, вагина, сука, ебалище, влагалище, пердун, дрочила. Я поставлю на все слова, кроме матов. Типа выйда, пошел ты нахуй. Кря-кря-кря-кря-кря. О боже, это Алекса. Я не верю своим глазам. Это Алекса. О боже. Мне может быть больно рядом с вами. До сих пор не могу быть. Вы знаете кто? Если вы не Нет, я не знаю, кто пожалуйста, это. выключите видео. Все, Я увела влог её. окончен. Тур по аптекам Йоинсу.
Вторая аптека за 20 минут. Ищем самый дешевый трафлю. Мы затарились в аптеке, я купила себе шприц. Такой вот шприц. Куда будешь колоться? Слушай, ну я еще не решила, но где вен побольше будет. Если ты в теме, помни, это Тантум Верде Форте. Диана, мы где? Бургер Кинг. Приятного аппетита тебе. Спасибо, зверского аппетита. Очень зверского аппетита всем. Не хотите опробовать? Алекс, Какая Алекс? сразу видно, оператор подготовился поехать в Йомсу. Именно в нем. Все оборудование с Это тобой. набор для влога. Я возьму это нуггетс. Можно. Нуггетс можно? Все, что нужно для влога, да. Профессиональная съемка идет у нас. Значит, показываю. Делаем. Сюда телефончик и снимаем, вещаем про все, что только можно. Самое главное показать Йомсу со всех сторон, показать, какой он разносторонний. Шикарный, просто превосходный, Вот так молодежный, охуенный, просто суперский. Да. БК лучше, спасибо за БК, спасибо за этот прекрасный обед, спасибо Йомсу. Да. Всем моим людям привет, привет Россия, Всем привет. привет Финляндия, вообще всем привет. Bonjour, comment ça va? Ça va très très bien, merci. Что сказала? Я вот так послала. Совсем. Je t'aime, je t'aime. Все, пока, до встречи. Саша с Дианой нас покинули. Мы встретимся через пару часов, но для вас пройдет пара секунд. Всем привет. Все, мы бежим на поезд. Уезжаем из Йонсу, и наше путешествие подходит к концу. Было классно, но мы устали, мы определенно все устали. Несут сумочку. Даем. Now we're torn, torn, torn apart. There's nothing we can do. Just let me go, we'll meet again soon. Now wait, wait, wait for me. Please hang around. I'll see you when I'm falling asleep. Don't listen to a word I say. The screams all sound the same. Though the truth may vary, this ship will carry our bodies safe to shore. Don't listen to a word I say. The screams all sound the same. Though the truth may vary, this ship will carry our bodies safe to shore. Though the truth may vary, this ship will carry our bodies safe to shore. Jos on pyörä. Mennään alas.